Добрый вечер. Сегодняшняя встреча посвящена истории биографии русского географа Платона Чихачева «Путь от океана до океана». Ну и, пользуясь случаем, хочется сказать, что в августе исполняется 175 лет Русскому географическому обществу, и Чихачев Платон Александрович является одним из учредителей Русского императорского географического общества. История про этого путешественника, в какой-то степени авантюриста, и человек удивительной биографии. Это будет интересно и зрителям, будет интересно и полезно для распространения информации о Русском географическом обществе. Надо сказать, что Чихачев был один из первых, кто не по велению службы, а только по повелению желания познать новые места, новые континенты, новые земли, он отправился. И первый русский, кто пересек Атлантический океан и посетил город Сантьяго-де-Чили. Далее первый русский, кто пересек Анды и в Северной, и в Южной Америке. Думаю, что просто рассказать биографию этого человека будет недостаточно, поэтому, если позволите, я сошлюсь на несколько фактов не только его биографии, но и биографии людей, с которыми ему удалось встретиться, несколько фактов о жизни этого человека и, конечно, прочту фрагменты его путевых заметок. Платон Чихачев родился в городе Гатчина в семье управляющего дворцами города Гатчина. Родился он в 1812 году, а 4 годами раньше родился его брат Петр Александрович Чихачев. Когда братья подросли, глава семейства решает поменять свое место жительства из Гатчины и переезжает в Царское Село. Это объясняется тем, что Егор Антонович Энгельгард, управляющий Царскосельским лицеем, являлся очень близким другом Чихачевых и взял на себя такой труд подготовить и привлечь преподавателей для домашнего образования братьев Чихачевых. В результате образования получили они достаточно хорошее домашнее образование, они владели несколькими иностранными европейскими языками, плюс к этому у них было хорошее образование в области естественных наук, геология, ботаника, география. Можно сказать, что вот этот вот курс, который они прошли с преподавателями Царскосельского лицея, как раз и предопределил судьбу двух братьев. В 1827 году умирает Александр Петрович Чихачев, и семья перебирается уже из Царского Села в Санкт-Петербург для того, чтобы братья уже самостоятельно начали свою жизнь. Старший брат после окончания университета идет по дипломатической службе, а младший брат выбирает воинскую карьеру. Платону 16 лет, он юнкер Уланского Санкт-Петербургского полка, который дислоцировался тогда в городе Петергоф. И уже на следующий год, когда ему 17 лет, он принимает участие в боевых действиях в войне с Турцией. И в 1829 году за личную храбрость, проявленную в боях, ему досрочно присваивают звание офицера. То есть, как военного, у него идет карьера на подъеме, все хорошо, но вдруг в 1833 году, в возрасте 21 года, Платон Чихачев подает в отставку. Возникает естественный вопрос, почему вдруг в 21 год такой молодой человек, уже офицер, подает в отставку и занимается совершенно непонятным делом. Но ответ оказывается достаточно прост. Будучи на зимних квартирах во время турецкой кампании, ему попадается в руки книга Александра фон Гумбольдта, которая называется «Путешествие в равноденственные области Нового Света». Он ее читает, изучает, и настолько она овладевает мыслями молодого человека, что у него появляется огромное желание увидеть все, что написано в книге, увидеть своими глазами, что он оставляет военную службу. Прежде чем рассказывать о дальнейшей судьбе, мне хотелось все-таки 2 слова сказать об Александре фон Гумбольдте. Александр фон Гумбольдт – немецкий географ, натуралист, путешественник. За широту его интересов современники называли его Аристотелем XIX века. Кстати, он был почетным членом Петербургской академии наук и почетным членом Русского географического общества, одним из первых. Он родился в достаточно высокопоставленной семье. Крестным отцом Александра был будущий король Пруссии Фридрих II. Фридрих II, если кто знает, это как раз Великий Фридрих. Это человек, который начал объединение Германии, которое переросло потом. И мы еще этого вопроса коснемся, когда будем говорить про Чили. Будучи уже взрослым, король Пруссии поручал ему порой дипломатические миссии.
Может быть, это не очень серьезные миссии, но вместе с тем близость к дипломатическому корпусу позволяла использовать и иметь поддержку во время его заграничных поездок. Так, будучи в Испании, прусский посланник Форель познакомил его с министром иностранных дел Испании, который, в свою очередь, попросил аудиенции испанского короля Карла IV. На встрече с Карлом IV Александр стал рассказывать о желании, необходимости, своей потребности заниматься изучением, в том числе и ландшафта, истории, экологии, природы стран Латинской Америки, которые входили в Испанскую империю. И, на удивление, Карл IV очень благосклонно к этому отнесся. Он дал позволение совершить ему такое путешествие. Более того, он сопроводил его и рекомендательными письмами, дал указания местным властям оказать всяческую поддержку в его путешествиях по странам Латинской Америки. С рекомендательными письмами Александр фон Гумбольдт отправляется на север Испании, в Галисию, в порт Ля-Корунья. В это время, как всегда, Испания воевала с Англией. Это понятно, это все начиналось с 1560 года, когда две страны воевали за контроль над торговыми путями с Новым Светом. И когда туда прибывает Александр фон Гумбольдт со своим другом, французом Эми Бонпланом, естественно, порт сторожит эскадра английских кораблей, но случается буря, эскадра отходит от берега. Этим воспользовался капитан корвета Писарро, и с нашими героями они отплывают в Новый Свет. Итак, в 1799 году Гумбольдт и его коллега на корвете Писарро прибывают в вице-королевство Новая Гранада. Сначала они прибывают на территории нынешней Венесуэлы. Вот если вы помните, на карте есть как бы два вице-королевства, которые там, где нынешняя Мексика, это королевство Новая Испания, а там, где нынешние территории Колумбии, Венесуэлы, Эквадора, это было вице-королевство Новая Гранада. Так вот, прибывая на территорию нынешней Венесуэлы, он совершает свое путешествие, занимается исследованием, потом посещает остров Куба, возвращается, но возвращается уже несколько иначе на территории нынешней Колумбии. Из Колумбии он проходит Эквадор, Перу, и потом из перуанского порта Гуакиль он уже вдоль Тихоокеанского побережья перемещается на территорию Новой Испании, это порт Акапулько, и дальше через Мехико до порта Веракрус, и затем возвращается в Европу. В 1804 году. В 1808 году, как вы помните, в Европе идут наполеоновские войны. В 1808 году Наполеон вступает в Испанию, Карл IV отрекается от трона, и Буонапарт сажает своего старшего брата на испанский трон, Жозефа Бонапарта. Такая ситуация как раз являлась тем катализатором и тем мотивом для того, чтобы активизировать бывшие колонии, активизировать в борьбе за освобождение от испанской короны. Вот Чихачев по этому поводу пишет. Появление Наполеона в Мадриде в 1808 году было последним ударом, не спадавшим на испанскую державу в Новом Свете. Первая отделилась Мексика, другие владения скоро последовали ее примеру, и в несколько лет революция постепенно охватила весь материк Южной Америки, и до ныне еще продолжается та же революция, подвергнувшая эти прекрасные страны в состояние полного безналичия. Ну вот с момента путешествия Александра фон Гумбольдта прошло 30 лет, на карте мира уже нет ни Новой Испании, ни Новой Гранады, а есть многочисленные республики, которые возникли в результате распада вот этого нового света. Итак, 1835 год, Платону Чихачеву 23 года, это молодой человек, молодой, но за плечами у него уже 4 года воинской службы, в том числе участие в боях, знание европейских языков. И он полагает, что ему достаточно знаний и умений для того, чтобы поехать через океан и заняться какими-то исследованиями, памятуя его образование, и пройти тот маршрут, которым когда-то прошел Александр фон Гумбольдт.
Но в данном случае у Чихачева нет тех возможностей, которые были предоставлены Александру. То есть у него нет ни рекомендательных писем, ни поддержки местного правительства. И в этом смысле, конечно, его путешествие имеет некую такую авантюрную окраску. Сначала из России он переезжает в Шотландию, путешествует по Англии, оттуда во Францию, из Франции он переезжает в Италию, и из порта Палермо он на коммерческом рейсе отправляется в Канаду. Путешествует по Канаде, по Соединенным Штатам. Из Нью-Йорка коммерческим рейсом Платон Чихачев добирается до Веракруса. Веракрус – это главный порт Мексики на Атлантическом побережье. В его планах пересечь Мексику от побережья Атлантического океана через Мехико до Тихого океана, до Акапулько, дальше спуститься на попутном корабле до Южной Америки и, преодолев Анды, выйти на побережье Карибского моря. То есть он собирается повторить тот же маршрут, который совершил до него 30 лет назад Александр фон Гумбольдт, но в обратном направлении. Что же представляла собой Мексика в 1835 году? Тогда для этого надо вернуться немножко назад, на 10 лет, и сказать несколько слов об истории Мексики, для того, чтобы понимать, какая ситуация сложилась в Мексике и в какую страну попал Чихачев, когда сошел с борта корабля в порту Веракрус. В 1821 году революционные войска под руководством полковника Аугусто де Атурбиде берут с боями Мехико, это столица Новой Испании. Вице-король Новой Испании бежит через Веракрус, уезжает. Дальше полковник Итурбиде объявляет о независимости Мексики, и гарнизон столицы объявляет его императором под именем Августин I. Таким образом, только избавившись от одной испанской монархии, страна втягивается в новую монархию. Как результат, начало гражданской войны. Но это понятно, с одной стороны консерваторы, с другой стороны либералы. Либералы стараются превратить страну в федеративную республику по образу и подобию Соединенных Штатов. Наконец, либералы побеждают. В 1824 году была принята новая конституция Мексики, и провозглашается Мексиканская Федеративная Республика по образу и подобию Соединенных Штатов. Чтобы представить, насколько сложная была обстановка военно-политическая в то время, достаточно сказать, что, или сослаться, что ли, на президента, с которым Чихачев имел аудиенцию, Антонио де Санта-Анна. Это человек, который в течение 22 месяцев 11 раз был президентом. Правда, он немножко соревновался. Был еще такой президент Валентин Гомес, который 5 раз был президентом. То есть вы можете представить, насколько сложная ситуация была в стране. Что касается политических взглядов Санта-Анны, то Чихачев пишет следующее, в части оценивая политическое и экономическое состояние Мексики в 1835 году. Политические взгляды Санта-Анны, которые здесь считаются отвечающими лишь его личным интересам, побуждают последнего придерживаться партии плебеев и священников, тогда как мыслящие и обеспеченные классы ему враждебны. В стране бурных, необузданных страстей современное положение республики не может являться гарантией устойчивости. Здесь за деньги покупают голоса, раздают должности, но рано или поздно деньги иссякнут, поскольку они добываются из незаконных источников хищений и взятничества. Если посмотреть на карту Мексики тех лет, то можно увидеть закрашенную коралловым цветом территорию департамента Техас и дальше на юг до департамента Веракрус. Это территории, которые контролировались сепаратистами. В бытность Санта-Анны Мексика потеряла большую часть своей территории. Сначала Техас, все, наверное, помнят, вот эта вот война за независимость Техаса 1835-1836 годы, и позднее департаменты Нуэво-Мехико и Альта-Калифорния также отошли к территории США. Таким образом, Мексика потеряла 55% своей территории. Ну, надо сказать, что Санта-Анна, конечно, закончил не очень хорошо, то есть в результате его свергли, он эмигрировал в Мексику, и до конца жизни, он умер в 1855 году, он занимался тем, что торговал смолой, древесной смолой. Итак, Чихачев в порту Веракрус
На часах 1835 год, до города Мехико у него 500 километров пути. Как тогда писали, пройти это расстояние можно было либо в каретах, на повозках, на лошадях. Ну, занимало это примерно 7-8 дней. Сначала необходимо было преодолеть тропические леса, потом Мексиканское Нагорье с высотами от 1 до 3 километров, пустынные засушливые районы. В своем дневнике Чихачев записал: «Там организована система настоящего разбоя, и очень мало кому удалось избежать ее пагубного действия, особенно на больших дорогах из Веракруса в Мехико и на путях к главнейшим рудникам». Почему рудники? Ну, будучи геологом, ему с профессиональной точки зрения было интересно пройтись и посетить местные шахты. Далее, после изгнания испанцев добыча в рудниках сократилась на 2/3. Работа не производится из-за постоянных набегов индейцев с севера. Внутренняя торговля прозябает, а внешняя полностью находится в руках иностранцев. Ну, к счастью, никаких серьезных происшествий на его пути от Веракруса до Мехико не произошло. Он благополучно добрался до столицы, как я уже говорил, имел аудиенцию с нынешним президентом Антонио де Санта-Анна. Кроме того, посетил несколько рудников Гуанахуато, Сакатекас и Реаль-дель-Монте. И далее предстоял ему маршрут до порта Акапулько. Здесь вариант был немножко попроще, казалось бы, и группа, но вместе с тем в стране, где шла гражданская война, надо было быть осторожно, поэтому 4 всадника, которые поехали в Акапулько по своим, что называется, нуждам, они были вооружены, старались избегать каких-то центральных дорог. Из Мехико в Акапулько расстояние 450 километров, дорога гористая, по которой можно ездить только верхом, на лошадях и мулах. Обыкновенно переезд занимает не более 8 дней, писали путешественники того времени. Если путь до Мехико прошел без серьезных приключений, то, причем проходил по районам, где действовали и бандиты, и сепаратисты, и началась практически война за независимость Техаса, то вот этот вот путь из Мехико до Акапулько, здесь уже начались приключения, достойные авантюрного романа. Его предупреждали о возможной встрече с всякого рода разбойниками, поэтому они, в принципе, были к этому готовы. Вот как сам Чихачев описывает встречу с ними. «Неожиданно мы встретили шайку разбойников. Их было человек 25 или 30, нас 4. Они приказали нам лечь ниц и стали грабить поклажу. Затем заперли нас в хлев и приставили к дверям часового». В своих записках Чихачев подробно описывает, как ему удалось организовать побег, как они потом 2 недели плутали по горам, наконец вышли, в конце концов, в 80 верстах от порта Акапулько к побережью Тихого океана, потом добрались до порта и стали ожидать оказию для того, чтобы отправиться уже в Южную Америку, поскольку вот первый этап его путешествия был уже выполнен. Пока Чихачев в порту Акапулько ждет попутный корабль, мне бы хотелось, я не могу не упомянуть еще о другом историческом персонаже, это Фердинанд Петрович Врангель, который практически в то же самое время буквально разминулся с Чихачевым, был в Мексике по служебным делам. Здесь может быть такая ремарка. Вообще интересно посмотреть, а кто вообще ездил в первой четверти XIX века, посещал Латинскую Америку. Так вот, с одной стороны, первая четверть XIX века – это время русских кругосветок. С одной стороны, это русские моряки. Основной порт был, конечно, назначение – это Бразилия, Рио-де-Жанейро, где корабли заправлялись и продуктом, водой, и следовали дальше. С другой стороны, в это время одновременно с моряками русского флота в Латинскую Америку направлялись русские дипломаты. Ну, всем известные Ларсдорф, Бурель, Мальтец, Ломоносов, Врангель. К чести Лансдорфа и Рубцова надо сказать, что свое дипломатическое пребывание в Бразилии они посвятили также большой работе исследования Амазонии. И материалы этой экспедиции представлены сейчас в музее Петра Великого в Санкт-Петербурге.
Таким образом, в XIX веке Платон Чихачев был первый человек, который не представлял, во-первых, ни морское ведомство, ни дипломатическое ведомство и не по служебной надобности, а только в поисках приключений, с огромным желанием увидеть своими глазами то, о чем писал Гумбольдт, направился в Латинскую Америку. Фердинанд Петрович Врангель, адмирал-ученый, главный правитель Русской Америки, будущий учредитель Русского императорского географического общества, прибыл в Мексику с очень такой деликатной миссией. Вопрос юридического закрепления фактически существующей границы между Российской империей и Мексиканской республикой в обмен на признание России Мексиканской республики, независимости Мексики. Однако в период, о том, что мы говорили, в период гражданской войны, сепаратистских движений, острой борьбы за власть, конечно, правительству Мексиканской республики было не до формальности признания России мексиканской независимости, поэтому эта миссия, к сожалению, не была выполнена. Единственное, о чем Фердинанд Петрович Врангель договорился, это о встрече послов в Лондоне для того, чтобы заключить торговое соглашение между Россией и Мексикой, но Николай I не признал удобным дать этому делу дальнейший ход, и в результате соглашение не было заключено. Кому интересно посмотреть или почитать больше о путешествии Фердинанда Врангеля, то можно порекомендовать книгу «Дневник путешествия из Ситки в Санкт-Петербург через Мексику». Дальнейшая судьба форта Росс и Русской Америки всем известна. Итак, мы оставили Платона Чихачева в порту Акапулько в ожидании попутного корабля в Южную Америку. 6 дней он ожидал корабль. Наконец, некий корабль, который собирался в эквадорский порт Гуакиль, прибыл. Видно было по внешнему виду и корабля, и капитана, и команды о том, что корабль, понятно, что занимается контрабандой, это было ясно, но и были мысли такие о том, что занимается он более чем-то незаконным, чем просто контрабандой. Этот вопрос Чихачев обсуждал с руководством порта, но поскольку другой оказии не было, он взял на себя решение подняться на борт этого судна, и потом, как оказалось, этот корабль фактически не только занимается контрабандой, но и откровенным пиратством. Вот что Чихачев пишет об этом путешествии. «Попутный ветер подул в наши паруса, и корабль легко понесло к зеленым берегам Гуакиля. Как скоро мы вышли в открытое море, на нашем судне произошла совершенная перемена. В мгновение ока оно приняло вид воинственный и грозный. На палубу явились 16 пушек, из которых 14 были спрятаны в трюме. Вдруг, как бы силой чародейства, увеличился экипаж. Казалось, будто из воды поднялись люди с угрюмыми лицами. Капитан, сбросив личину, принял свой естественный характер, характер корсара. «Вы так жаловались на меня, сеньор Кавальеро? Посмотрим, не лучше ли вам будет в обществе акул бросить его в море». Выражение, с каким произнес он этот смертельный приговор, окаменило меня. Я пошел на переговоры. С большим трудом оставил он мне жизнь, но велел надеть на меня железо. Вот в таких условиях, в кандалах, 20 дней еще Чихачев пробыл на корабле, пока не встали на рейд порта Гуакиль. И затем последовал очередной побег, уже второй, но уже с пиратского корабля. Дальше освобождение, и Чихачев пытается из столицы Кита с намерением далее преодолеть Анды и, достигнув Боготы, далее через территорию Венесуэлы выйти на побережье Атлантического океана, то есть повторить маршрут Александра фон Гумбольдта, но только в обратном направлении. Из-за крайне сложной политической обстановки, к сожалению, у него этот вариант не прошел, и он принимает решение отправиться еще южнее, уже в столицу Перу. Вернувшись в Гуакиль, он дожидается очередного корабля и уже на английской шхуне плывет до Кальяо, это перуанский порт. Снова думает о том, что он достигнет побережья Атлантического океана, если пойдет маршрутом от Лимы до Куско и дальше на побережье Атлантического океана. К сожалению, тот же вариант о том, что боевые действия, партизаны, сепаратисты, и он отказывается от
также от этого варианта. Следующим кораблем, который принимает его на борт в Кальяу, является английская шхуна, английский корвет, вернее, это военный корабль, который идет в направлении чилийского порта Вальпараисо. Он доплывает до города Вальпараисо, это порт Чилийской республики. Ну и в своем дневнике пишет: в начале января я прибыл в Вальпараисо, через 2 дня по выходу на берег нанял верховых лошадей с проводником, направился в Сантьяго-де-Чили, пишет Чихачев. Ему предстоял, по нынешним меркам, уже не такой большой маршрут, всего 100 верст. А Чили у Чихачева осталось самое благоприятное впечатление. Благоденствием Чили обязано тому, что находится в руках правительства более благоразумного, чем в других республиках Испанской Америки. Законы основательные, администрация честнее, чем в других бывших колониях Испании. Они-то сохранили в обществе, идя вышедшим из детских пеленок, то уважение к властям и правам собственности, без которого само общество невозможно. Но вот здесь мне следует делать некоторые замечания, потому что, скорее всего, впечатление о Чили у Чихачева создалось только от посещения порта и Сантьяго-де-Чили, потому что на самом деле обстановка-то в Чили была не такая благоприятная, как написал Чихачев. В 1836 году начинается война Чили против конфедерации Боливия-Перу. Сначала это таможенная война, затем переходит в фактическую войну до 1839 года, и чилийские войска взяли даже Лиму. Только после этого коалиция, конфедерация Боливия и Перу распадается, и вопрос этот закрывается. Но с 1560 года южные границы Чили тоже находятся в постоянно боевых действиях, поскольку индейцы Мапуче – это такое мощное индейское движение, которое контролировало до конца XIX века. Последняя битва чилийцев регулярной армии с индейцами Мапуче произошла в 1896 году, а отдельные партизанские отряды еще действовали до 20-х годов XX века. Вот это представление о том, что Чили – это страна такая благоденствия, отличается от того, что, может быть, указал в своих заметках Чихачев. Другое дело, что начиная где-то с 40-х, 60-х годов XIX века Чили действительно становится такой достаточно сильной индустриальной страной. Там действует 1500 шахт, добывающих медь, работают рудники по добыче серебра, экспорта селитры. И в то время, уже к концу XIX века, Чили контролирует, примерно добывает 50% меди, всей той меди, которая добывается в мире. И надо сказать, что до сегодняшнего дня она сохранила эти позиции. 50% уже не только добыча, но и переработка меди приходится на Республику Чили. Далее ему следовало по маршруту преодолеть расстояние от Сантьяго до Чили до Мендосы. Мендоса – это уже первое государство в предгорьях Анд со стороны Аргентины. Путь с переходом через Анды в сопровождении проводника занял месяц. Собираясь в дорогу, Чихачев так описывает свой отъезд из гостиницы в Сантьяго. Хозяйка гостиницы, добрая старушка лет 50, по неизменному обычаю поднесла мне чашку шоколада. В испанских землях шоколад составляет главный напиток, и в путешествии служители в числе прочих вопросов предлагают вам следующий. «Эль сеньор es muy chocolatero?» Большой ли вы охотник до шоколада? Шоколад здесь тоже, что в Леванте, кофе, пиво в Германии или севуха в России. Добрая старушка сказала мне совершенно материнским голосом: «Lo siento mucho, hijo, que te eches a perder, pero como no hay remedio, váyate con Dios». «Жаль мне тебя, сын мой, ты спешишь к своей гибели, но если уж беды не миновать, поезжай с Богом». Вот с таким добрым напутствием Чихачев и его проводник направились на переход Анд. Весь переход Чихачева и его проводника верхом на мулах. Путешествовали они по горным склонам. Склоны достаточно серьезные, сложные, покрытые снегами. Основной перевал находится на высоте 3832 метра, называется Ля Кумбре, по-испански Ля Кумбре – это вершина.
Он как раз является границей между Чили и Аргентиной. Поднявшись на высокие горы, им надо было как-то выживать в этих сложных условиях. Они прошли достаточное количество горных перевалов, они были вынуждены форсировать водные потоки, которые порой вода в реках повышалась, надо было ждать, пока она спадет, каменистые оступи. Ну, в общем, сама дорога-то, конечно, достаточно сложна. Есть там как раз на этом участке, который соединяет Сантьяго-де-Чили и Мендосу, находится самая высокая вершина, самый высокий вулкан Южной Америки, Аконкагуа, с высотой 6962 метра. Наконец, путники преодолели этот маршрут, как я говорил, они его совершили за месяц и подошли к городу Мендоса, что находится в предгорьях уже со стороны аргентинской территории. Теперь на участке от Мендосы до Буэнос-Айреса его попутчиком становится курьер чилийского правительства, которому тоже надо было добраться до Буэнос-Айреса. История памп культуре, обычаям местных жителей посвящена большая часть опубликованных путевых заметок Чихачева. Пампы были передо мной во всем своем безграничном пространстве. До Буэнос-Айреса оставалось около 1200 верст. Надо заметить, что на карте Южной Америки первой трети XIX века территория, которая была освоена европейцами, как раз проходила по линии Сантьяго-де-Чили, Мендоса и Буэнос-Айрес. Там еще можно было встретить какие-то пограничные отряды, а далее на юг тянулись уже неосвоенные степи. На бескрайних просторах проживали племена индейцев, паслись табуны одичавших лошадей и рогатого скота. Лошади и рогатый скот ввезены сюда испанцами между 1530 и 1552 годом и, благодаря изобилию пастбищ, размножились до чрезвычайности. Цитирует он историю Рио-де-ля-Плата и далее в своих путевых заметках отмечает: «Ноги, без седла, без узды, склоняясь на шею быстрых бегунов, и со страшным военным криком они бросаются на все, что не встретят. Оружие индейцев состоит из дротика, стрелы, у которых острие составляет кость или кремень». Ну, понятно, что встреча с такими индейцами ничего хорошего не сулила. Особое место в путевых заметках Чихачева отводится с особым теплом. Он рассказывает про гаучо. Гаучо с языка индейцев кечу это переводится как «одинокий скиталец». А пампас, кстати, это переводится просто как «ровная местность». Вот как он описывает гаучо. Сверх коренных жителей по пампам рассеяны семейства особого рода, происшедшие от смешения европейцев с краснокожими. Это полудикие люди носят, собственно, название гаучей. Жизнь нынешнего гаучо очень любопытный образчик первобытной жизни. Бесстрашный, ловкий, своевольный, но коварный, беспечный, вполне преданный всем порывам страстей, он презирает деньги и не знает цены им. Были бы ему только крепкое седло, шпоры, соль, да иногда мате, парагвайский чай. Он надевает пончо почти при рождении и в нем же ложится в могилу. Широкие полотняные шальвары, рубашка, иногда пестрый камзол, остальная часть его наряда. Шпоры допотопной величины украшают его пяту, нередко голую. Обувь ее составляет узкие сапоги без подошв, называемые порты, которые выходят выше икр и крепко сжимают их. Соломенная шляпа, сомбреро, с широким опущенным полями вполне оттеняет прозрачный оливковый цвет лица гаучо. Черты его правильные, глаза высказывают все мгновенные движения страстей, то горят огнем, то исполнены томной неги. Рот, полузакрытый шелковистыми усами, порой высказывает ряд жемчужных зубов, улыбку гордую и лукавую. Очерк лица овальный, волосы черные, как смоль, рассыпаются локонами вокруг шеи. В целом гаучо – один из прекраснейших типов рода человеческого. Вот какое впечатление гаучо произвели на Чихачева. Довольно интересное впечатление. Ранее, в 17-18 веках, гаучо были просто независимыми охотниками, но с началом освободительной борьбы их стали привлекать уже в качестве воинов, разведчиков. Как и гаучо, Чихачев и его
попутчик, днем проводили в седле, вечером они ужинали у костра, жарили мясо осада, пили чай мате. А мате Чихачев замечает: это лучший напиток в степях, он освежает и успокаивает кровь. Настой этой травы готовится так же, как и китайский чай, только пьют его здесь посредством металлической трубки, называемой бомбилья. Один конец ее в горшке с напитком, а другой во рту. И вы таким образом втягиваете в себя жидкость. Вот с созданием в XIX веке крупных скотоводческих поместий и станций гаучо привлекаются к тому, что они охраняют лошадей, коров, ведут забой скота, выделывают шкуры, объезжают лошадей и так далее. На станциях имелись лавки для проезжих, где проезжие, в том числе и Чихачев, и его коллега, могли купить какие-то продукты, какую-то одежду, элементы одежды, какую-то упряжь. Такая лавка называется пульперией. В целях безопасности в XIX веке она защищалась железной решеткой. Их быт, обычаи гаучо, их привычки сформировали очень своеобразную культуру со своими традициями, одеждами, обрядами, кулинарными пристрастиями. Культура гаучо – это отдельный пласт. Он, пожалуй, самый интересный в Аргентине, и, может быть, даже есть смысл или заслуживает отдельного разговора. 10 дней Чихачев пробыл в столице Аргентины, отметил в своем дневнике, достаточно мало что-то о нем писал, но отметил, что из 70 тысяч жителей 20 тысяч – это иностранцы. И далее на том корабле, который его довез до Параиса, Чихачев отправляется в Бразилию. И заключительным и крайне важным аккордом его путешествия была встреча с российским поверенным в делах Бразилии Аполлоном Петровичем Мальтицем. Мальтиц во многом использовал информацию Чихачева о социальном и военно-политическом состоянии стран Латинской Америки и в своем донесении, которое называется «О состоянии дел в бывших испанских колониях» на имя министра иностранных дел России Карла Васильевича Нессельроде, сопроводил такими словами. Он, Чихачев Платон Александрович, посетил бывшие испанские колонии Северной и Южной Америки. Его наблюдения и суждения о них кажутся очень верными. Он посвятил более года этому интересному, но тяжелому и опасному путешествию. Будучи из тех, кто умеет выразить свои впечатления, много рассказывает о положении в бывших испанских колониях, об их будущем, как он себе это представляет, и высоко ценю его наблюдательность и основательность суждений. На основании сведений, полученных в беседах с ним, я составил обзор, причем во многом сохранил стиль и образ мыслей Чихачева. Из Рио-де-Жанейро Чихачев возвращается в Россию, и в 1844 году в журнале «Отечественные записки» публикуются его путевые заметки «Поездка через Буэнос-Айресские Пампы», в которых есть и глава, которая посвящена Мексике. Чихачев, конечно, не просто путешественник. Обладая знаниями в различных областях и своих путевых заметках, он дает представление о культуре, о ландшафте, о географии, топографии, о животном мире, о военно-политическом обстановке в странах по территории, где проходил его маршрут. И публикация в отечественных записках побудила широкий интерес к Латинской Америке. С этого момента за океан стали отправляться не только по долгу службы, но и путешественники, ученые, специалисты, будущие латиноамериканисты. Кто бывал в Гатчине, возможно, видел на центральной улице, это проспект 25 октября, дом 19, мемориальную доску с надписью: «В Гатчине в 1808 году родился и жил известный ученый, геолог, географ и путешественник Чихачев Петр Александрович». Как вы понимаете, это старший брат Платона. В России Петр Александрович Чихачев известен тем, что открыл крупнейшее в мире месторождение каменного угля Кузнецкое. На Алтае его именем назван один из горных хребтов. Он действительно член Русского географического общества с года его основания, с 1845 года. Но честь стать учредителем Русского императорского географического общества принадлежит его родному брату Платону Александровичу Чихачеву, родившемуся в том же доме 4 годами позже. Я очень надеюсь, что когда-нибудь на этом доме будет висеть и мемориальная доска, посвященная Платону Александровичу Чихачеву. Спасибо за внимание. До новых встреч.